Всем привет! Меня зовут Дмитриева Елена, мне 38 лет, я доктор-косметолог, дерматолог. С органикой познакомилась я около 3 лет назад, как раз когда только начинался наш любимый коронавирус. Тогда врачи мне не могли поставить диагноз, я на тот момент до его официального объявления уже 3 месяца кашляла и сдавала уже на разные заболевания, даже на коклюш и паракоклюш. Вот, и они были отрицательные. И тогда Наталья, менеджер компании, предложила мне попробовать их питание, каши, коктейли и минералы. Я согласилась, и буквально за месяц употребления продукции компании Organic я стала лучше себя гораздо чувствовать, и еще через месяц у меня полностью прошел кашель. И я стала себя гораздо лучше чувствовать. Я думала, что это прям никогда не закончится. Но с продукцией компании Organic я смогла победить коронавирус и его симптомы. Спасибо большое.